Вы слышали, что болтают люди? Что? Знаете тот небольшой парк развлечений на холме в нашем городе? Да, этот парк давно закрыт. Да. Ходят слухи, что там живет очень красивый фокусник. Просто нереальный. Серьезно? Неужели кто-то живет в этом мрачном месте? So hard to find some peace of mind in these crazy times. Eyes open wide, so fucking blind in these crazy times. Кто-нибудь, пожалуйста, помогите! My foundation's been rocked, but I keep showing up. Even though sometimes I wanna die. Ты веришь в магию? Не верю я! Я не верю в магию! God, I feel so lonely sometimes. Am I crazy? Am I? Как ты вчера оказался там, на холме? Ты звала на помощь. Мысленно. I don't wanna. Не притворяйся, что ты так счастлив, живя в заброшенном детском парке. Тогда с тобой-то что? I fear I'm always gonna feel I'm paralyzed. Аннара, These crazy Суманара. in these crazy. Все было таким настоящим и прекрасным. А вдруг этот человек передо мной? И правда настоящий волшебник. I see you on the other side. On the other side. Oh, the future looks dark, but I keep. Лилю больно. Не беспокойся, мне совсем не больно. А это лишь легкий след очень старых воспоминаний. Я видел тебя с ним в парке развлечений. Что ты знаешь об этом человеке? Его имя, возраст? А как тебя зовут? Сейчас... Лиль, я не фокусник. Я волшебник. Я не могу жить, делая только то, что хочется. Как ты? Я не говорю делать только то, что хочется. Но делать, что хочется, так же важно, как делать то, чего не хочется. I fear I'm always gonna feel I'm paralyzed. In these crazy times. Какой смысл тешить себя напрасными надеждами? Все равно быстро разочаруешься. Моя магия настоящая. Нет никакой настоящей магии. Ты и правда считаешь себя волшебником, потому что ты... Псих! Я хочу ему верить. Белла. I see you on the other side. On the other side. Господин, Да? кто вы такой на самом деле? У него не было выбора. В какой-то момент в мире не осталось места для таких людей, как ты. Тех, кто не соответствует стандартам, здесь считают неудачниками. Но что если вдруг никто не поверит тебе? А как же ты? Моя магия настоящая. Ты настоящий волшебник. Господин, ты веришь в магию? Other side. Мне нужно лишь, чтобы кто-нибудь мне сказал, что бы обо мне ни говорили, он верит и доверяет мне. Это все, что мне нужно.